девочка пятнистого окраса бенголоводы так вот именно такой окрас называют розетчатым отличный глиттер шерсть бенгальских кошек выглядит так как будто в нее внутри Находятся такие пустоты, и на солнышке она действительно переливается, отражая солнечный свет. Их еще называют бенгальские огоньки, и это действительно так. Она, э, ни от, ни у ни одного другого животного больше нет такого качества шерсти, как у бенгала. Никто больше так не светится. Э, несмотря на достаточно юный возраст, это у нас котенок, качество шерсти шерсть прилегающая яркая хорошей формы голова открытое выражение глаз цвет глаз еще но все идет к тому что будет как раз зеленого цвета глазки у нее Какая-то чужая тетка лезет в клетку. Спасибо тебе большое, что не порвал. Да, это тоже у нас кот. Тоже черный, пятнистый. То есть, несмотря на все то, что вы видите, не верьте глазам своим, совершенно никакие они не рыжие. Они черные и пятнистые. Только пятнышки эти у нас вот в такую замечательную розетку. Прилегающая короткая шерсть, очень яркая. Огромные выразительные глазки, ярко-зеленого тона, тело мускулистное, достаточно пропорциональное. Если его расправить, оно достаточно пропорциональное. Я точно знаю, он был у меня. Да. да, на самом деле это не верблюд. Это защитная реакция. Это горб. Да. Вот так горб у нас у крупными котами и, не сма... и это взрослые кошки действительно когда приходят э, покупатели за котятами показывать маму особенно когда после, ко... после котят кошка даже страшно Короткая, прилегающая шерсть, пятна яркие, правильно расположенные да, вдоль позвоночника, ровный, без дефектов. изумительного цвета, прямо изумрудного цвета глаза, очень маленькие, правильного поставок, закругленные ушки, очень хорошие. Ты видишь? Сказать, что меня очень порадовало бенгальское поголовье здесь, потому что вроде бы как ну, такая среднего размера выставка, а сголовье бенгальское как-то прилично измерили. Поэтому я за вас очень рада. Вот, и животные достаточно очень достойные, и замечательные, поэтому я думаю, что мы еще не раз встретимся на разных выставках, а сейчас Я такого насмотрелся, да. когда выслушала. Вот на мой взгляд... Коська, да? Коська. Коська. В этом фазе становится функция 51. Кошка становится э, лучшей взрослых. среди взрослых. И мы сравниваем не с пацанами. А, еще сравнение пород. Номер 50, номер 44 и номер 40. Похоже, чем 43 и 50 странно, да? <свят> Еще не так похоже. Ну, котенок обычно лучше в породе не бывает. Обычно котов выбирают. <свят> в породе сегодня становится кошка под номером 50.